Вот, ребятушки, приобрел вентилятор как месяц. Работает вообще отлично, очень классно. Но покажу вам одну проблемку. Вот эта вот крутилка получается. Вот смотрите, видите? Ее как вот закручивать? Непонятно. Я вот ее вроде закрутил, она работала нормально. Тут видите, вот гвозди какой-то. Сейчас пытаюсь ее закрутить, и нифига не получается. Не знаю почему. Может, у кого-то есть такой вентилятор, ребята, вы сталкивались с этой проблемкой. Вот. Пишите в комментариях.